Мы заблудились. Ого! Боже мой. Тащи. Но он же ржавый. Самое главное – работать пальцами. Это очень красиво. Вокруг уют и красота. Камера, мотор. Привет, друзья! Ну что, зовут меня Евгений Степанов, я экскурсовод по Москве, очень люблю старый город, и недавно я здесь купил квартиру. Сделал ремонт, получилось чистенько, аккуратненько, но друзья говорят, что не хватает чего-то теплого, уютного. Так что хотелось бы, наверное, добавить именно таких акцентов ярких. Гляжу в озера синие. Женя, привет. Привет! Слушай, какая у тебя прекрасная квартира. Она маленькая, но очень уютная. Я к этому шел, мне действительно хотелось чего-то светлого, без лишних, наверное, каких-то вещей. Но у тебя практически здесь нету каких-то отсылок к твоей профессии. Но согласен. Я когда увидел фотографии твоей квартиры, я сразу понял, что сюда нужно. Ого! А что это? Это камин. Уже настораживает. Ну, такая вещь достаточно весомая, большая. Ты не представляешь, какое количество времени я сегодня потратил на то, чтобы взять, найти и привезти. Я охотился за ней полдня. Для нашего героя я нашел очень редкое предложение. Старинный камин всего за 9000 рублей. Обычно такие вещи стоят намного дороже, но есть одно но. Наш камин находится в подмосковной деревне Кресты, и мы отправляемся туда прямо сейчас. Выглядит это, конечно, очень изысканно, прям такой отголосок Серебряного века. Обычных покупателей ржавчина отпугнет, но не меня. Я-то точно знаю, как из этого сделать настоящий шедевр. Я немного волнуюсь, потому что у нас есть небольшая проблема. Хозяин не берет трубку. У меня пропал интернет. Мне кажется, что мы заблудились. Давайте остановимся и посмотрим, где мы вообще. Гляжу в озера синие, в полях ромашки рву. Хватит лирики. Где тут камин искать? В полях? СНТ Гришина. Помню точно, что было рядом, но мне кажется, мы проехали. С другой стороны, камин никуда не убежит, а моментом нужно насладиться. Ой, какие вкусные яблочки! Здравствуйте, я за каминчиком. Здравствуйте. Боже мой. Откуда он? Я не помню, откуда он взялся. Лежал несколько лет. Мне кажется, у него какая-то большая история. Но он чугунный. Ну, это то, что нам нужно. Удивительно вообще, что он находится здесь, вообще в этом антураже. Видно, что есть какая-то история в этом изделии. И хочется, чтобы оно как-то продолжало существовать и радовать людей. Кировский чугунолитейный завод. В Питере это чугунно-литейное производство Кировского завода. И цена стоит еще 95 рублей. Я рад, что я нашел такую штуку. Меня восхищает то, что это сделано в России. Начали всякие домыслы, там французский, бельгийский. Это русский портал. Гиза от камина. Забираю. Но он тяжелый. Есть тачанка? Есть, конечно. Его, кстати, поднимать и опускать очень аккуратно надо, потому что вон там трещина, и он может просто развалиться. Вы когда покупаете старые вещи чугунные, обратите внимание, никаких резких движений бросать ничего нельзя, это просыпется 100%. Тащи. Камины я еще не таскал. Нам точно надо позвать водителя. Николай, требуется ваша помощь. Спасибо вам большое. Мне кажется, что камин – это прекрасная идея для интерьера. Я, на самом деле, перебрал огромное количество вариантов. Посмотри, какие еще есть. А
вот электрический, например, мне вот этот не нравится. Электрический сюда не подойдет. Нам нужен аутентичный камин. Так подожди, но он же ржавый. Ты хочешь ржавый камин поставить? Знаешь, помимо того, что я потратил кучу времени, прежде чем найти этот камин, я заехал после того, как купил еще в одно очень интересное место, и он уже не ржавый. Но если что, мы можем отказаться от него. Нет, нет. Нет, Женя. Мы наконец-то прибыли на место. Сейчас наш камин приобретет законченный вид, а поможет нам в этом Ксения. Ксения, добрый день. Здравствуйте. Я так понимаю, что вы здесь не только живете, но и работаете. Да, у меня здесь моя мастерская. Покажете мне ее? Да, пойдемте, с удовольствием. Леша, вот моя мастерская, заходите. Наш камин. Расскажите, с чего мы начнем? Сначала мы уберем грязь. Я считаю, что он вообще, в принципе, вот даже вот по таким цветам красиво выглядит. В идеальном состоянии. Вот по мне, Да. так это уже шедевр. Поэтому, чтобы он не пачкался, вот мы его сейчас пропылесосим, то, что вот, ну, как бы мусор, потом покрываем лаком типа цапон. Дальше мы берем водоэмульсионные краски и делаем так, как таковую небольшую патину. Подчеркиваем его достоинство при помощи... Даем изыски. Да, изыски. И потом выделяем вот эти вот объемы при помощи золотого воска. Теперь мы его покроем специальным лаком для металлических поверхностей. Это раствор целлюлоида в ацетоне. Он очень доступный по цене, и его везде можно найти. Он закрепляет все слои ржавчины, соответственно, предмет не будет пачкаться, и его можно будет протирать от пыли. Ксень, вы достали баночки с волшебством. Рассказывайте. Беру кисточку. С чего начинаем? У нас оттенки зеленого, синего, белого, серого. Это как раз оттенки металлической патины. Вот так вот забиваем. Теперь мы берем просто воду, немножко размываем. Тряпкой нужно снять излишки. Подчеркивается рельеф, и это так ненавязчиво получается и достаточно интересно. Заключительные штрихи. Да, это лак защитный и золотой воск. Чем этот лак отличается от предыдущего? В данный момент мы закрепляем просто фрагментарно ту краску, которую мы нанесли. Добавим золото. Добавим золото. Это воск, продается в художественных магазинах, и он сразу подчеркнет все красоты нашего портала. Самое главное, вот работать пальцами, потому что это, правда, очень приятно. Да. Камера, мотор. Жалко золото стирать. От такого подарка-то фиг избавишься. Алексей, принимайте работу. Я реально в восторге. Ксения, огромное спасибо. Я надеюсь, что мы еще не раз увидимся в рамках нашей программы. А мне пора, герою. Очень не терпится показать то, что мы приготовили для него. Ну что, смотри, шедевр. Какая красота! Ты понимаешь, что его подреставрировали? Пока не знаю, как можно будет его использовать. Ну, я тебе покажу уже на месте. Слушай, ну он весит килограмм 200, по-моему. Я не провалюсь на 6-й этаж вместе с камином. А куда будем ставить? Я-то практически уверен, что его место вот здесь. Доверься мне, ты сейчас сам все увидишь. Ну как тебе? Это супер необычно. Я бы поставил сюда свечи. Жень, хорошая кухня. Меня смущает вот это стекло. Потому что, когда я захожу на эту кухню, первое, что я вижу, вот то, что там скрыто. Мне бы хотелось, чтобы, оно все же скрывало. Жень, задача мне ясна. Сейчас мы с тобой отправимся на поиски уникальных решений для твоей квартиры. Поехали! Евгений, познакомьтесь с Марианной. Привет. Марианна тот человек, который поможет нам апгрейдить твой шкаф. Сегодня мы будем использовать летние цветы и будем создавать уникальный ботанический барельеф. Мариан, как вообще это будет выглядеть? 3-4 килограмма глины нам понадобится. Самое важное, чтобы глина равномерно была раскатана. Это практически тесто, но для творчества. Нам понадобится половина этого пласта глины и, конечно, красивые природные растения, которые я сегодня привезла с дачи. Внимание, красивые природные растения – это Укроп. укроп,
Василек луговой. Полевые цветы. Я использовала пеноуретановую пластиковую форму. Выкладываем наши красивые цветы. Чтобы нам сделать четкий отпечаток, нам нужно абсолютно в одну плоскость сравнять этот цветочек с нашей глиной. Аккуратно, плавно будем вытаскивать то, что мы закатали. Так как мы с вами делаем выпуклости, а не впуклости, то нам важно все-таки, чтобы там ничего не осталось. Мы берем нашу форму, в которую будем заливать сейчас гипс. Самое важное нам ее установить и залепить все края, чтобы ничего не вытекло. Вот я подготовила уже гипс. Нам осталось его только развести в нужной консистенции. Наливаем сначала воду и только потом засыпаем нужное количество гипса. Соотношение у нас примерно 1 к 1. Гипс мы залили. Нам понадобится минут 20-30, чтобы он затвердел. Пельмени научишься так лепить. Щенячий восторг. Показываем щенячий восторг. Женя, у нас все затвердело. Можно снимать форму. Раз. Это очень красиво. Ставим на торец и скругляем. Нам лучше покрыть это эмалью. Марьяна, огромное спасибо, что вы нас научили делать красивые вещи. Была рада помочь. Вот так просто можно создать уникальное произведение для своего интерьера. Таким же образом мы сделали еще 2 пластины. Это очень классно выглядит. Мне кажется, что вот такой элемент делает кухню более изысканной. Как мы будем это все крепить? При помощи суперклея. Жень, и это еще не все. Руки чешутся сделать что-нибудь с твоим столом. Но, пожалуйста, мое главное условие – не испортить его, потому что моя жизнь крутится вокруг этого стола. И я хочу тебя познакомить еще с одним очень крутым экспертом. Марта, привет. Привет, привет, ребята. Марта – дизайнер-декоратор. Расскажи, пожалуйста, на чем ты специализируешься? У меня своя мастерская редизайна мебели. Что бы ты хотела сделать с этим столом? Здесь вокруг все светлое, но вот этот стол, у него темное подстолье, и его окружают темные стулья. В итоге возникает под столом, и вокруг него такое темное пятно. Мы его покрасим. Женя, все будет хорошо. Опять. Начинаем. Выбрала вот такой цвет. Называется он Napoleonic Blue. Это из классической коллекции французских интерьеров исторических. Технологии покраски требуют от нас все поверхности пошкурить. Поверхность мы подготовили, а чем мы будем красить? Это краска меловая. Это новое, в общем и целом, поколение красок, созданное для декораторов. Цвет изысканный. На самом деле, действительно шикарно получилось, да? Изначально даже не верилось. Я бы добавила кое-чего еще. У меня есть с собой вот такой трафарет. Эти трафареты я делаю на заказ. И это тоже сделано по историческим образцам. Я так делаю для того, чтобы краска не затекла в трафарет. Мы закончили с подстольем. Мы красим столешницу. Столешницу? Только торцы у столешницы. Вот это красивое матовое стекло мы оставим. Стулья мы красить не будем, но есть один хитрый декораторский прием. Хоп! Так. Вуаля. Ну и последний акцент. Хоп! Совсем другой вид, да? Желтый, синий. Вокруг уют и красота. Я тебя поздравляю, у тебя прекрасный новый стол. Спасибо большое за эту работу.
Ну что, Жень, мы сегодня проделали с тобой огромную работу. Это правда. Ты доволен результатом? Я доволен и даже неожиданно сам для себя. Удивить вам действительно удалось меня. Вы молодцы, вы действительно профессионалы, и у вас удивительное чувство вкуса и чувство стиля. Спасибо. Спасибо.